празднования 75-й годовщины победы советского народа над фашистской Германией я хочу рассказать о своем прадедушке Инаятове Хидаяте Нигматовиче. В 1941 году ему исполнилось 17 лет, и он добровольцем ушел на фронт. Участвовал в боях под Сталинградом за освобождение Белоруссии и Польши под командованием маршала Рокоссовского и маршала Жукова. В 1944 году был тяжело ранен. Победу мой прадедушка встретил в госпитале. Вернулся домой в 1946 году. Я его никогда не видела, но горжусь своим прадедушкой и буду помнить его и его подвиг всегда. Эта фотография была сделана в 1944 году на фронте. А эта фотография мой прадедушка с однополчанами. Помните, через века, через года, помните о тех, кто уже не придет никогда. Помните, не плачьте, горькие держите стоны, горькие стоны. Памяти павших будьте достойны, вечно достойны. Хлебом и песней, мечтой и стихами, жизнью просторной, каждой секундой, каждым дыханием будьте достойны. Люди, покуда сердца стучатся, помните, какой ценой завоевано счастье. Пожалуйста, помните, песню свою отправляя в полет, помните. И мальчишка а тех, нельзя, кто уже никогда не споет, не обманет, помните, не детям своим расскажите о них, грудь, чтоб запомнили. Детям детей расскажите о них, чтоб тоже запомнили. Во все времена бессмертной земли помните, к мерцающим звездам ведя корабли, помните о погибших. Встречайте трепетную весну, люди земли, убейте войну, прокляните войну, люди земли. Мечту пронесите через года и жизнью наполните. Ну а тех, кто уже не придет никогда, заклинаю, помните. Я знаю, что в каждой семье узбекистанца был человек, который внес частичку своего подвига на фронте или трудясь в тылу. А еще во время войны ни один из эвакуированных детей не попал в детский дом. Всех разобрали узбекские стены. Мы, подрастающее поколение, должны быть достойными этой победы, не забывая, какой ценой она завоевана. День Победы, как он был нас далек, как в небе душам таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот день Победы порохом пропал. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы.